Советы психолога выпускникам и их родителям перед ЕГЭ и ОГЭ. Как не выгореть и не сорваться. До 9 класса включительно учеба – это обязанность и тяжелая для некоторых необходимость. После 9 класса учиться интересно, лучше и даже проще. При этом неважно, пойдете вы в колледж, училище, либо останетесь в 10 классе. Даже старшая школа гораздо интереснее средней. Самое же главное, не будет такого давления на вас, как это происходило в средней и младшей школах. Пусть хотя бы это будет для вас мотивацией. А еще в перспективе вы получите профессию, либо подготовку для поступления в высшее учебное заведение. Взрослая и самостоятельная жизнь не за горами, поэтому, раз уж она так близка, совет по-взрослому. Смотрите на все в перспективе. Экзамены могут казаться вам самым значительным событием на данный момент. Но в аспекте всей вашей дальнейшей жизни это всего лишь небольшая ее часть. Поэтому не стоит воспринимать ЕГЭ как вопрос жизни и смерти. Это всего лишь определенный этап, от которого действительно многое зависит в будущем, но все же далеко не все. Успех любого дела в планировании и систематическом подходе. Лучше заниматься каждый день понемногу, чем в авральном режиме к чему-то пытаться подготовиться за короткое время. Систему нужно придумать себе самостоятельно, либо с помощью взрослых. Она должна быть индивидуальной, понятной вам, подстроенной под ваш ритм, психотип, характер. Основными блоками в любой системе подготовки будут стратегия, тактика, эмоциональный настрой. Итак, как настроить себя на сдачу экзаменов? Первое. Поставить цель. ЕГЭ и ОГЭ сдают все, но у каждого своя мотивация. Кто-то просто хочет получить аттестат о среднем образовании, кто-то поступить в нужный вуз или колледж, кто-то хочет доказать себе, что он не зря учился 10 лет и может сдать экзамены на максимальный балл. От цели зависит процесс подготовки. Цель помогает двигаться вперед и определяет, сколько сил нужно и можно потратить на подготовку. Но даже если цель ясна и однозначна, лучше ее периодически пересматривать. Вы можете разочароваться в вузе, который выбрали, потерять силы или наоборот вдохновиться на что-то большее, чем тройка по математике в аттестате. Соответственно, пункт 2. Пообещать себе награду. Только цели недостаточно. Систему мотивации стоит подогревать. Мозг лучше всего работает, если знает, что организм получит в итоге награду. Значит, придумайте и пообещайте ее. Например, договоритесь с родителями о большой покупке или поездке на каникулах. Но лучше, если наград будет несколько, иначе вы перегорите в долгой гонке без подкрепления. Например, пройдите треть материала для подготовки и устройте выходной, причем такой, какой хотите. Третий пункт. Принимать ошибки. Даже у самых ответственных из нас подготовка не будет идти гладко. Все мы люди. Какой-то материал сложно усвоить. В понедельник сложно вставать и заниматься после выходных. Старайтесь не ругать себя за ошибки, из них нужно сделать вывод, записать его и постараться в следующий раз учитывать прошлое. Например, дробить материал на куски и только потом изучать. Будет хорошо, если вы договоритесь с родственниками и друзьями, что не будете ругать друг друга за ошибки. По крайней мере, за учебные ошибки при подготовке к экзамену. Четвертый пункт. Пробовать еще и еще. Этот принцип в обучении важнее других. После каждого провала нужно вставать и пробовать снова. Это не значит, что нужно быть роботом. Расстраиваться и переживать – это нормально. Но важно заниматься дальше. И этому будут помогать правильная цель, награда и организованный процесс подготовки. Как организовать подготовку? Во-первых, наметьте для себя перечень пробелов и слабых мест в ваших знаниях. Даже если вы хорошо учились, все равно нужно провести ревизию.
Самый лучший способ попробовать решить билеты, как если бы сейчас был экзамен. И делать это нужно регулярно. Получилось сдать хотя бы на тройку? Хорошо. При любом раскладе вы будете видеть, куда двигаться, какие темы повторить, что пересмотреть. При этом помните, что теоретическая подготовка важна. Но можно готовиться именно к билетам, постепенно подтягивая и знания, которые должны быть для того, чтобы эти билеты решить и успешно сдать. Далее выбор предметов для сдачи. Если у вас ОГЭ и вы не знаете, что выбрать, тогда выбирайте по принципу, что потребует наименьших усилий при подготовке. В колледже смотрят на средний балл и востребованность программы. Как альтернативный вариант, сдавайте тот предмет на выбор, хорошая оценка по которому поправит картину в аттестате. Грубо говоря, всегда по какому-то предмету была тройка, но вы уверены, что можно сдать и на четверку, а то и на пятерку. Сдавайте. Тогда вам посчитают по среднему итоговую оценку. Но экзаменационная оценка всегда имеет высокий вес. Так тройка вполне может превратиться в четверку. Если вы сдаете ЕГЭ, то тут становится немного сложнее. К сложности предмета добавляется необходимость учитывать его профиль при поступлении. Каждому направлению во всех вузах соответствует определенный набор предметов ЕГЭ. В различных учебных заведениях он может отличаться. Например, добавляется иностранный язык. Выбрать направление по предметам ЕГЭ поможет памятка. Технические направления. Профильная математика, плюс физика, плюс русский язык. Информационные технологии. Профильная математика, плюс информатика, плюс русский язык. Экономика, менеджмент, социология и другие. Профильная математика, плюс обществознание, плюс русский язык. Медицинские направления. Химия, биология, русский язык. Юриспруденция, политология, культурология и другие. Обществознание, история, русский язык. Лингвистика, иностранный язык, история, русский язык. Журналистика и филология, литература, иностранный язык, русский язык. И, кстати, запомните, русский язык нужен везде и всегда. Натаскивайте, пока есть время. Выстроите режим. Чтобы заниматься без напряжения, важно приучить к этому себя и мозг в частности. Для этого лучше заниматься каждый день и в одно и то же время. Причем время лучше определить самому, найти сильные часы. Для этого стоит пару недель записывать все виды активности за день и смотреть, в какой момент у вас больше всего энергии на занятия. Конечно, может оказаться, что в это время вы занимаетесь в школе, но, скорее всего, будут и другие сильные часы. Занимайтесь в это время как можно интенсивнее, а в другие часы делайте более легкие задания. Подготовьте место. Плохо, если вам приходится заниматься каждый раз в разном месте. То на кухне, то в библиотеке, то в школе после уроков. Так тоже можно. Но лучше, если ваше пространство будет защищено и все будет лежать на своих местах. Еще важно, чтобы рабочее место было освещено, а мебель была удобной. Иногда кажется, что сил на учебу не хватает из-за лени, а оказывается, что все дело в неправильном стуле. Чередуйте приемы. Если все время решать только тесты, станет скучно. Готовьтесь по-разному. Смотрите обучающие видео, записывайте свои. Пробуйте изложить материал в формате ролика для ТикТока. Пересказывайте темы друзьям, рисуйте схемы, составляйте и решайте кроссворды. Разные приемы лучше помогают запомнить информацию, добавляют драйва, а значит больше мотивируют заниматься. Найдите сообщников. Некоторым проще заниматься в паре или группе. С друзьями сложнее срывать график занятий. Проще решать непонятные задачи, давать и получать эмоциональную поддержку. А еще с сообщниками легче переживать трудности, смеяться над проблемами, злиться на составителей заданий и двигаться дальше. Записывайте задачи. На первых этапах подготовки к экзаменам стоит записывать задания на день. Какие темы нужно изучать, какие задания выполнять.
Если держать это только в голове, то там не поместится информация, которую нужно понять и запомнить к экзамену. Записывайте результаты. Если вы записываете задачи в ежедневнике или таск-менеджере, то можно просто ставить галочки или помечать их завершенными. Это поможет через месяц сесть и посмотреть, сколько вы уже успели сделать. Во-первых, это поможет понять, идете ли вы в нужном темпе или нужно ускориться. Во-вторых, это помогает вспомнить, что вы работали, а не просто так тратили свое время. Как не выгореть эмоционально? Отдыхайте. Подготовка к экзамену – это марафон, а не спринт. И без отдыха вам не обойтись. Это не значит, что вы не можете заниматься в выходные, но вам понадобится 2 дня отдыха в неделю. Еще лучше, если один из них придется на середину недели. Отдыхайте так, как хотите. Можете просто спать, можете заниматься спортом, играть, читать. Но важно проводить часть дня на свежем воздухе. Это поможет запастись кислородом и даст отдых глазам. Занимайтесь физическими упражнениями. Во-первых, это поможет разрядиться. Во-вторых, так вы лучше прислушаетесь к своему телу и поймете, что устали, злы или обижены. Не обязательно все время поднимать штангу. Можно разнообразить йогой или даже танцами. Выстраивайте границы. Во время подготовки на вас могут давить учителя или родители. По крайней мере, вам так может казаться. Они это делают не со зла. Но вам важнее не понять причины их поведения, а защитить себя от лишнего стресса. Если у вас есть близкие доверительные отношения с родителями и учителями, расскажите им о том, что вам сейчас трудно и без их волнений. Договоритесь поговорить о важном чуть позже. Если доверительных отношений нет, постарайтесь вежливо уходить от разговора и заниматься своими делами. Родители, скорее всего, постепенно вас поймут. Просите о помощи. Если вам кажется, что вы не справляетесь, просите о помощи. Неважно, связано это с подготовкой, отдыхом или здоровьем. Если у вас не получается организовать режим дня, попросите друзей или родителей. Если не хватает времени на работу по дому, попросите освободить вас от нее хотя бы частично. Просите совета, прислушивайтесь к чужому опыту, если вам это важно и нужно. Истории других могут быть очень ценными, ведь через экзамены, не обязательно школьные, проходили все. Небольшой финальный совет. Если вы занимаетесь вечером, не ложитесь спать сразу после учебы. Ваш мозг будет продолжать анализировать информацию и не скоро успокоится. Лучше устройте себе небольшую вечернюю прогулку, займитесь чем-нибудь расслабляющим, успокаивающим, переключитесь на другие заботы. На самом экзамене. Избегайте паники. Нервничать перед экзаменом – это естественно, но впадать в панику непродуктивно, так как вы не сможете мыслить ясно. Самый быстрый и наиболее эффективный способ преодоления ощущения стресса и паники – это закрыть глаза и сделать несколько медленных, глубоких вдохов. Такое дыхание успокоит всю вашу нервную систему. Одновременно можно проговорить про себя несколько раз «Я спокоен и расслаблен» или «Я знаю, что смогу это сделать и сделаю это хорошо». Если вы ощущаете в своей голове пустоту, не паникуйте. Паника в данной ситуации только осложнит процесс вспоминания и восприятия информации. Вместо этого попробуйте на минуту сосредоточиться на медленном, глубоком дыхании. Если вы все же не можете вспомнить необходимую информацию, переходите к другому вопросу. Вернетесь к этому вопросу позже. Пробегите глазами весь тест, чтобы увидеть, какого типа задания в нем содержится. Это поможет настроиться на работу. Внимательно прочитайте вопрос до конца и поймите его смысл. Характерная ошибка во время тестирования. Не дочитав до конца, по первым словам уже предполагает ответ и торопится его вписать. Если вы не знаете ответа на вопрос или не уверены, пропустите его и отметьте, чтобы потом к нему вернуться.
Если не смогли в течение отведенного времени ответить на вопрос, есть смысл положиться на свою интуицию и указать наиболее вероятный вариант. После экзамена не нужно попусту тратить время, осуждая и критикуя себя за то, что, по вашему мнению, вы сделали не так. Зачастую собственная самооценка бывает самой критичной. Поздравьте себя за те вещи, которые вы сделали правильно. Извлеките полезное из того, что вы могли бы, по вашему мнению, сделать лучше, и начните подготовку к следующему испытанию. Совет первый. Помогите с подготовкой к ЕГЭ и ОГЭ. Залог успешной сдачи экзамена – качественные знания. Не в ваших силах вложить их в голову сыну или дочери. Но вы можете помочь найти репетиторов, купить необходимые пособия или курсы, предложить участие по мере необходимости. Родители могут проявить участие словами: «Хочешь, давай повторим такую-то тему. Я могу тебя поспрашивать, если что, обращайся». Прочитайте список вопросов к экзамену. Совет второй. Не давите. Давление окружающих – один из самых стрессовых факторов, сопутствующих ЕГЭ. Педагоги в школе подают экзамен так, будто это единственная цель в жизни каждого школьника. Потенциальными баллами за ЕГЭ измеряют все шансы на успех в будущем. Выпускник чувствует себя так, будто у него нет права расслабиться. Если родители присоединяются к хору учителей и вторят: «Если не сдашь, будешь работать дворником, не позорь нас», то последствия могут быть печальные. Чтобы поддержать ребенка перед ЕГЭ, важно научить сына или дочь не бояться провала. Жизнь не кончается на экзамене и не определяется его баллами. В крайнем случае ЕГЭ можно пересдать, а вот здоровье и потраченные нервы уже не вернуть. Совет третий. Поработайте с собственными эмоциями. Если вы беспрерывно нервничаете по поводу ЕГЭ и того, как сын или дочь проявят себя, тревога неизбежно передастся и ребенку. Это может понизить адаптивные возможности и сопротивляемость экзаменационному стрессу. Чтобы помочь ребенку сдать ЕГЭ, выберите правильный стиль общения с подростком в период подготовки к экзамену. Например, оптимистичный, задорный, с юмором. Совет четвертый. Создайте психологический комфорт. Вокруг ЕГЭ и ОГЭ создается нервная атмосфера. Важно, чтобы дома царило максимальное спокойствие. Ребенку нужна некая гавань, чтобы можно было отдохнуть, расслабиться, не думать о демо-версиях, бланках, типовых задачах. Постарайтесь предъявлять меньше требований в отношении бытовых дел. В период подготовки детей к экзаменам можно сделать скидку. Наблюдайте за самочувствием ребенка. Никто, кроме вас, не сможет вовремя заметить и предотвратить ухудшение состояния ребенка, связанное с переутомлением. ЕГЭ и ОГЭ – важная ступень в образовании. Но недостаточные баллы не поставят крест на дальнейшей карьере. Основная рекомендация родителям: призывайте ребенка делать все возможное и не тревожьтесь попусту. Всем удачи на экзаменах, мы верим в вас.